Глава республики Егор Борисов в Москве встретился с ветеранами-якутянами, проживающими в столице страны. Подробности у нашего собственного корреспондента в Москве Натальи Сазоновой. Егор Борисов дал развернутую информацию по сложившейся ситуации в стране. Это и санкции, и падение рубля, которые, конечно же, отразились на социально-экономической жизни республики, где для стабилизации ситуации уже созданы институты гражданского общества и активизируется работа общественных организаций. Когда бываю в командировках в центральной части России, то это главная опора – это Москва, потому что здесь живут наши земляки, и молодые люди, и те ветераны, которые в свое время посвятили свою жизнь, и те люди, которые непосредственно работают в разных структурах. И с ними пообщаться, с ними обменяться мнениями, слушать их замечания, предложения – это очень важный момент, когда уже принимаешь окончательное решение. Поскольку среди ветеранов была в основном элита партийно-хозяйственного актива 60-х, 80-х годов, то в течение 3 часов вопросы они задавали производственного характера. О том, как будет в дальнейшем проходить разработка тех или иных месторождений, как будут продвигаться инвестиционные проекты, какая поддержка будет оказана труженикам сельского хозяйства. А генеральный директор Сахатранс Логистик Сергей Пролиска представил макет контейнера, символ передовых грузоперевозок. Встреча, я бы сказал, из ряда вон выходящая, в смысле ее по содержанию, по ее участию, по откровенности разговора, о том, как руководство республики видит положение дел в республике, какие намечает планы, пути реализации. Наталья Сазонова, Евгений Петров, НВК «Саха», Москва.